Всем привет! Сегодня у нас в программе борщ, салат, ролл Филадельфия и компот. И мы начинаем игру «Что, где, когда». Поехали! Черный ящик в студию. Уважаемые знатоки, внимание, вопрос. На небольшой скорости, на кочках, слышится стук небольшой. Внимание, вопрос. Что в черном ящике? А в черном ящике у нас две стойки стабилизаторов. Один добрый, хороший человек их привез нам и заранее смазал. И два салимблока нижних рычагов. Выглядят они примерно так. Я их давно хотел поменять. Сейчас заодно и поменяем. Все. И что мы делаем? Мы едем в автосервис. В общем, будут менять вот этот стабилизатор и вот эти салимблоки с этой стороны и с другой стороны. Ну, естественный развал. Старый стабилизатор и новый. Не шалохается, аж не продавить. А вот эти шалохаются. Убитые. Вот так выглядят новые детали. Теперь будет хорошо стабилизировать и хорошо салимблокить. Дело осталось за мало, еще поставить колеса и на развал. Кстати, если вам нравится видео, ставим лайки. Если не нравится видео, ставим дизлайки. А если есть у вас какое-то мнение, оставляем комментарий внизу. Вот он, вот он. Ребята в сервисе поставили правильный диагноз. Это были стойки стабилизаторов. Вот, их заменили, сделали развал. Стук как рукой сняло. Еще у меня было такое, что при торможении отдавало в руль. Это, скорее всего, были салимблоки нижних рычагов. Сейчас все отлично, никаких вибраций, никаких стуков. Просто ездишь и наслаждаешься шумоизоляцией и мягкостью подвески.
И самое интересное, сколько это мне во все стало. Сальные блоки я покупал летом, я, честно сказать, не помню, сколько они мне обошлись. Одна стойка стабилизатора стоит 1800, две штуки получаются у нас 3600. Все работы под ключ, в том числе развал и схождение, обошлись 6700 рублей. Дорого это или недорого? Йоу-йоу-йоп, вот и закончилась 6-я серия необычного тест-драйва. В этой серии мы с вами отремонтировали подвеску Range Rover. В следующей серии мы будем ремонтировать, я не знаю сейчас сам, что будем ремонтировать, но что-то будем ремонтировать по-любому, потому что у нас Range Rover 2007 года.